В Абхазии наконец-то открыли новые современные термальные источники, о которых еще мало кто знает. 23 километра от Сухума и примерно 20-30 минут езды на автомобиле. С трассы видно указатель, у территории своя большая парковка. В этом термальном спа-центре два огромных бассейна. Один теплый с артезианской водой, второй горячий с лечебно-термальной водой. Здесь все новое, современное и везде такие красивые подсветки. Целых 24 водопада для гидромассажа и еще два бассейна с лечебной глиной. Здесь есть бар, кафе, где можно перекусить. Кушать можно как внутри, так и снаружи. Цены приемлемые, бургеры просто сочнейшие. Очень порадовали оборудованные раздевалки, чистые туалеты, наличие фиш-пилинга и массажного кабинета. Вход 500 рублей, дети бесплатно. Работают с 9 до 9.